Новая растительность, рэгдолл физика, новые текстуры, новый тайм-цикл, скайбокс, дальность прорисовки, новое оружие и эффекты, а также многое другое ждет вас в этом видео. Приветствую всех любителей GTA San Andreas и моддинга. В этом видео я собрал для вас интересный материал в виде подборки модов. Мне удалось сохранить атмосферу оригинала, при этом значительно преобразив игру. В предыдущих видео я устанавливал более 60 модификаций в GTA San Andreas, и по прошествию времени я переосмыслил некоторые моменты и понял, как можно сделать лучше. При этом не только не нарушив баланс игры и атмосферу, но и приумножив. Данная подборка порадует своим балансом, лучшей оптимизацией по сравнению с прошлой и внешним видом. Обязательно досмотрите ролик до конца, чтобы увидеть весь процесс преображения и не пропустить важную информацию. Также поделитесь роликом с друзьями, поставьте лайк под видео и запомните, все ссылки на моды будут в описании. Устраивайтесь поудобнее, приятного аппетита, кто кушает, и давайте уже приступим. Для установки большого количества модов нужно правильно подготовить игру. Это крайне важный этап. Для вас я сделал его быстрым и понятным. Первый важный мод в списке — Essentials Mod Pack. В этом паке есть все необходимое для подготовки игры для моддинга. IC Loader, Cleo библиотеки, загрузчик модов Silent Patch, Widescreen фиксы, Vigilant Frame Rate, Crash Info, GTA San Andreas.exe первой версии, а также другие необходимые утилиты. Следующий немаловажный этап — правильная локализация игры. Самый правильный перевод у ребят из Sun Ltd Team. Перевод максимально близок к английской версии по смыслу. Правильные названия миссии, оригинальные названия заведений и многое другое. Также с этим русификатором в комплекте идет и HD шрифт. Open Limit Adjuster. Снимает все ограничения, которые изначально есть у игры. Он обязателен при установке большого количества модов, особенно текстурных. В описании будет ссылка на видео, где я более детально рассказываю про процесс установки модов, возможные проблемы и способы их решения. Рекомендую посмотреть. На этом этапе наша GTA San Andreas готова, можно приступать к установке модов. Стандартный HUD, меню и другие элементы низкого качества и никак не вписываются в концепцию видео, поэтому ставим атмосферу интерфейс пак и получаем новое меню, иконки HUD, радар и другие элементы интерфейса в отличном качестве. Load Screen Definitive порадует загрузочными экранами отличного качества, на которые приятно будет смотреть во время загрузки. Rosa Project — лучший текстурный мод для GTA San Andreas, в котором заменены практически все текстуры игры на более качественные. В этом прекрасном моде вы увидите новые текстуры зданий, дорог, вывесок, внутренних интерьеров, а также многих других объектов на карте. Изменений огромное количество, поэтому это просто нужно раз попробовать, и вы больше не захотите играть без этого мода. Мода — это, конечно, круто, но что если я вам расскажу, что есть целая игра про Россию с большим открытым миром, где вы можете делать все, что захотите. NextRP — это то место, где вы сможете реализовать себя как угодно. Хочешь — устройся в полицию и следи за порядком на улицах города, или же можешь пойти служить в армию и защищать свою родину. По приколу можно и ящики таскать. Хочешь — будешь серьезным, как этот дядька. Любишь помогать людям — значит быть тебе врачом. А вообще, открой-ка лучше свой бизнес и пройди путь с самого низа до главы огромной корпорации. Как подкопишь денег, покупай свою первую машину и катайся в свое удовольствие. Плюс ее можно тюнинговать. На NextRP много вариаций тюнинга. Ну а если надоест играть по правилам, можно выпустить пар в PvP режимах. Для этого есть крутые пушки, которые можно модернизировать. Так что собирай команду и в бой. Но и про отдых не забывай. Тут можно и на рыбалку сходить. В этой игре есть все, о чем ты так давно мечтал. Скачивай игру, вводи мой промокод SPOT и получай приятные бонусы на старте. Все ссылки будут в описании. А у нас на очереди растительность. BSOR American Dream заменяет в игре всю растительность на совершенно новую. Посмотрите на это качество и объем деревьев. Растительность не только отлично вписывается в общую атмосферу игры, но и отлично дополняет ее. В совокупности с другими модификациями, которые вы скоро увидите, это все выглядит просто превосходно. Project Props наполнит штат San Andreas различными объектами, такими как мусор, остановки на улицах, лавочки, пешеходные переходы, дополнительная растительность, дополнительное освещение, заборы, дома на колесах и еще очень много всего. Отличный мод, который дополняет игру мелкими деталями, делая игру более наполненной и атмосферной. Электрика Pulse and Wires добавит в игру новые красивые электрические столбы, а также новые текстуры проводов, которые выглядят как провода, а не какие-то огромные канаты, как это было в оригинале. Так выглядит значительно лучше.
К новым электрическим столбам отлично подойдут исправленные столбы освещения и светофоры. Новые модели и текстуры столбов освещения и светофоров выполнены в оригинальном стиле игры, но в более хорошем качестве. Отлично вписываются в игру, не выделяясь на общем фоне, при этом дополняя уже имеющиеся исправления. Missing Lamppost Fix. Добавляют столбы освещения по всей карте Сан-Андреас, где их по какой-то причине Rockstar убрали из финальной версии игры. Столбы стоят в местах, где им и положено быть, особенно это гармонично смотрится на трассах. Отличный мод, который положительно влияет на атмосферу. CJ House Remastered. Новый качественный дом для CJ. Выполнен в отличном качестве, с сохранением оригинального стиля и с большим количеством деталей и различных мелочей. CJ Insanity плюс Upscale Complete. Полностью ремастерит CJ, новая модель и текстуры выполнены в отличном качестве. Также переработан весь гардероб. С данным модом CJ выглядит значительно лучше оригинала и лучше, чем в Definitive Edition. Original Pets Wary. Мод заменяет всех пешеходов на более качественный, и они действительно выглядят очень хорошо, при этом не выделяясь из общего стиля игры. А самое крутое то, что у каждого пешехода в среднем по 3, а у некоторых и до 5 вариаций скинов. Теперь вы практически не встретите одинаковых NPC на улицах. Чтобы вариации пэдов работали корректно и по улицам действительно ходили разнообразные пэды, необходим мод Pet Funks. С помощью этого скрипта и будет работать вариация пешеходов, поэтому он обязателен к моду Original Pets Wary. Таких красивых пэдов я не мог оставить без Ragdoll Bullet Physics. Теперь на пэдов будут воздействовать законы физики, столкновения с авто, перестрелки, рукопашный бой, все это будет выглядеть гораздо лучше. Cutscene Characters Remastered. Полностью новые персонажи из Cutscene теперь будут радовать глаз отличным качеством. Благодаря этому игра воспринимается совершенно иначе, и кажется, что ей уже и вовсе не 18 лет. А совместно с модом CJ Insanity смотреть на это одно удовольствие. Также помимо cutscene заменены и геймплейные модели персонажей. Чтобы катсцены работали корректно, без вот таких артефактов, нужно установить дополнительно простой мод под названием PetSpec. Благодаря ему не будет подобных багов с катсценами. Fair Police. Теперь, когда NPC будут атаковать CJ, полиция не будет просто проходить мимо, как это было раньше, полиция будет его защищать. Animation Fix плюс New Car Animations. Исправляет многие неправильные стандартные анимации. С этим модом CJ будет нормально открывать рот во время разговоров, будет правильно держать руки на руле и правильно сидеть в транспорте, и много других мелких исправлений. First Person мод разнообразит игру видом от первого лица, причем этот мод с фиксом и не сбивает прицел при стрельбе от третьего лица, поэтому смело ставьте и наслаждайтесь красивыми видами Сан-Андреас от первого лица. Моя цель была сделать максимально красивую и сбалансированную графику, поэтому я не стал ставить сложные и требовательные моды, и считаю, мне удалось сделать графику лучше. Skyline Time Cycle. Данный тайм-цикл в естественных тонах, без желтых оттенков, как это было с модом SkyGFX. Как по мне, такой вариант выглядит очень хорошо. Он отлично передает атмосферу игры, плюс ко всему это не простой тайм-цикл. Стандартный тайм-цикл игры имеет только 8 различных часовых конфигураций. Данный мод исправляет это. Теперь игра будет считывать 24 различных параметра погоды для каждого часа, плюс он никак не влияет на производительность и стабильность игры. Я считаю, с таким красивым и естественным тайм-циклом играть будет одно удовольствие. Real Skybox добавит в игру очень красивые и естественные облака. С новым тайм-циклом эти облака смотрятся очень эффектно и гармонично, а также они не влияют на производительность, но при этом выглядят просто офигенно, тем самым дополняя атмосферу игры, делая ее более живой. Shadow Settings Extender. Мод улучшает тени GTA San Andreas, делая их более выраженными. В моде есть различные пресеты как для мощных, так и для слабых компьютеров. Также есть тени от автомобилей в реальном времени. С данным модом игра выглядит свежее, но есть и минусы. Так как тени оригинальной игры имеют свои недостатки, соответственно с этими тенями они будут более ярко выраженными. Project 2D FX отвечает за дальность прорисовки и другие связанные с этим эффекты. С ним вы будете видеть все происходящее намного дальше. При определенных настройках можно добиться невероятных результатов. Рекомендую данный мод, но стоит учесть, что в зависимости от его настроек он может сильно влиять на производительность. А в комплексе со всеми модами на графику, о которых я рассказал ранее, Project 2D FX выглядит особенно хорошо.
Как сохранить полностью оригинальный стиль авто и при этом сделать их лучше и функциональней. Такая у меня была задача на это видео. Как может показаться, задача не из легких, так как вариантов особо-то и нет. Но кое-что мне удалось сделать. Я установил адаптированный пак оригинальных авто под модификацию Improved Vehicle Features, он же улучшенные характеристики автомобиля. Транспорт полностью оригинальный, только адаптированные световые приборы. Далее я установил Improved Vehicle Features. Этот мод делает рабочими световые приборы транспортных средств, такие как огни заднего хода, габариты, стоп-сигналы, добавляет возможность управлять поворотниками, можно включать противотуманные фары, а также есть подсветка номера. Одних световых приборов мне показалось недостаточно, и у меня на примете был очень хороший мод, который заменяет текстуры оригинальных машин GTA San Andreas на более качественные. Но есть один нюанс, с которым мне пришлось столкнуться. Если же установить адаптированные автомобили и ретекстур на эти же машины, то будут баги со световыми приборами, так как этот ретекстур рассчитан исключительно на оригинальный транспорт. Поэтому мне пришлось вручную все это совмещать. В итоге мне удалось совместить два мода, и результат меня порадовал. Теперь интерьеры авто выглядят намного лучше, и при этом сохранена возможность полного управления световыми приборами. Помимо текстур салона, все винилы теперь в отличном качестве, как и различные надписи на спецтранспорте и многое другое. Ссылку на совмещенный вариант я оставлю, как и всегда, сами знаете где. San Andreas HQ Wheels. Еще я решил заменить колеса для тюнинга в мастерских на более качественные. Небольшой качественный мод, выполненный в оригинальном стиле. Real Traffic Fix. Делает трафик более умным. Теперь авто будут ездить гораздо аккуратнее в потоке, меньше создавать аварий, особенно на загородных трассах, и вообще будут гораздо плавнее передвигаться. И даже научатся поворачивать колеса при поворотах. Full Radio Control. Позволяет управлять громкостью радио прямо во время игры. В любой момент можно будет убавить или прибавить громкость радио. Также есть функция отключения радио. GTA 4 Carjacking Camera Style. Сделает угон транспорта более эффектным и кинематографичным. Мод отлично вписывается в игру, еще бы, ведь игра про грандиозную кражу автомобилей. Оружие играет немаловажную роль, поэтому ему нужно уделить особое внимание, что я собственно и сделал. Weightful Weapons Pack. Этот пак отлично вписывается в атмосферу игры. Все оружие сделано под оригинал, но в гораздо лучшем качестве. Также в этот раз я решил оставить звуки оружия из оригинала. Еще с этим модом в комплекте идут и качественные иконки оружия. Advanced Aiming Mode. Добавляет прицел от плеча, как это было в GTA 5 и GTA 4. С этим модом перестрелки выглядят гораздо интереснее. Также есть возможности смены плеча. Aim Sensibility. Один из важнейших модов для стрельбы в GTA San Andreas. Он отвечает за чувствительность прицела. С этим модом вы можете настроить чувствительность отдельно от общей, что сделает стрельбу в игре более плавной и намного комфортнее. Weapon Recoil Auto. Данная модификация добавит стрельбу отдачу от выстрелов. Теперь в зависимости от типа оружия появится отдача в виде тряски экрана. Сила отдачи зависит от типа оружия. Чем оно мощнее, тем сильнее будет соответственно отдача. Bullet Hole. Добавляет отверстия от пуль, которые в игре ранее не было. Теперь во что бы вы ни стреляли, будут оставаться следы от пуль. Хороший мод, который делает стрельбу эффектнее. Но есть один баг у этого мода. Следы от пуль иногда остаются там, где их быть не должно, но как правило такое случается нечасто и в глаза особо не бросается. Spread Fix. Делает разброс пуль при стрельбе более разнообразным. В оригинале, если вы стреляете в одну точку, разброс пуль идет всегда по спирали. Данный мод исправляет это, и теперь пули будут лететь более хаотично. Combat FX. Отличный мод с новыми реалистичными эффектами, которые не выделяются на фоне игры и очень хорошо подходят под общий стиль и атмосферу. А еще этот мод адаптирован под IMFX, который добавит еще эффектов таких как эффект линз от солнца, фазы луны, эффект от выстрелов, эффект хедшота, капли от воды на экране, новые вариации взрывов, пятна крови и следы от нее на земле, а также новый шрифт у дорожных табличек. Мод легко можно настроить и отключить тот или иной эффект, если он не нравится. Mix Sets. Это очень классный инструмент, с помощью которого можно хорошо подстроить под себя игру GTA San Andreas. Настоятельно рекомендую с ним ознакомиться. Например, с его помощью можно отключить эффект жары, размытия, отключить возгорание авто при переворотах, настроить управление авто, сделать даже вот так и еще очень много всего. В файле настроек есть описание каждой функции. С помощью переводчика можно будет поиграться и настроить так, как вам нужно.
Под прошлым видео меня часто спрашивали, что за чит-меню я использовал. Для видео я использовал чит-меню от Grinch. Хороший функционал и удобный интерфейс, а самое главное, что все, что нужно в одном меню. Как вам подборка модификаций? Напишите, что думаете в комментариях. Я постарался собрать самые подходящие под атмосферу игры моды. Как по мне, вышло очень даже круто. И что самое главное, ничего лишнего. Сохранен баланс игры и хорошая оптимизация. По традиции бонус для всех, кто досмотрел видео до конца. Сборку из видео со всеми модами можно будет скачать в моей группе ВКонтакте. Все, что для этого нужно, это подписаться на нее, если вы еще не подписаны, после чего сможете скачать сборку. Если вы желаете поддержать данный канал и меня, то все реквизиты для этого будут в описании. Спасибо этим ребятам за поддержку. А также регистрируйтесь на NextRP по моему промокоду SPOT, чтобы получить бонусы на старте. У меня же на этом все. Увидимся в новых видео.